Пастельные мелки, особенно мягкие, иногда крошатся, а при падении на пол разбиваются на мелкие кусочки. Из пастельной крошки можно легко склеить новый мелок. Высыпаю обломки пастели на твердую гладкую поверхность, беру широкий мастихин и, надавливая пальцем на лопатку мастихина, я постепенно растираю пастельную крошку в порошок. Затем постепенно подливаю спирт, одновременно перемешивая эту массу мастихином. Спирта должно быть минимальное количество, ровно сколько, чтобы получилась однородная масса типа глины для лепки. Нужно не переборщить со спиртом, иначе придется подсыпать еще больше порошка. Вот этот замес должен быть достаточно твердым. Растереть пастельную крошку в порошок можно было бы и другим способом, например, в ступке или разбить крошку молотком. Но я решил, что для небольшого объема замеса мастихином будет удобней. В интернете на форумах художников встречаются советы смешивать пастельную крошку с водой. Я пробовал мешать с водой, но размешивается с трудом, а после высыхания у меня все растрескивалось и крошилось. Идею смешивать пастельную крошку со спиртом я нашел в англоязычном интернете. Разминаю пастельную массу пальцами и скатываю в колбаску. Теперь нужно подождать сутки или двое, чтобы спирт полностью улетучивался и пастель была сухая. Это же сухая пастель. Этот пастельный мелок я склеил из обломков пастели шминки. По сравнению с оригинальной пастелью, клееная пастель более пористая и немножко более ломкая. Сейчас мы посмотрим, как она рисует по бумаге. На бумаге, по ощущению, она такая же мягкая, как и пастель шминки. Возможно, чуть-чуть более твердая все-таки. Растирается хорошо. Вот это была клееная пастель. А сейчас мы возьмем исходную пастель шминки и попробуем, как она будет рисовать в сравнении с клееной. Для начала нужно содрать этикетку. Вот оригинальная пастель. Примерно такого же оттенка. Возможно, она чуть-чуть лучше растирается, но разницы большой я не заметил. А может, ее вообще и нет никакой разницы. Вот эти два мелка. Это был научный эксперимент по склеиванию сломанной пастели с помощью спирта. Эксперимент удался.